Большой камин для большого дома. Мой рост 1,82 м. Высота камина 3 метра. Но это не главное. Нам надо было соединить камин со вторым этажом. И посмотрите, что у нас получилось. Верхний слой камня сделали парящим. Он не дотрагивается до самого камина и находится на высоте 60 сантиметров от него. Посмотрите на эту красоту. Дополнительно мы разместили еще 2 листа мрамора высотой 3 метра на второй этаж, для того, чтобы было зеркально с камином.